дождались. Здравствуйте, наши маленькие любители свапа. Давно мы ничего не делали. Все спрашивают, когда же будет новое видео, что же вы там... Никто нас не спрашивает, всем похуй. Делать было нечего, поэтому снимать было нечего тоже. На этом фоне мой мотор сказал: ребята, а давайте я стукану, вам будет чем заняться. Сразу это сделано. Бля, у тебя реально все тут масляно. В связи с этим мы едем в транспортную компанию забирать новый мотор. Машину показывал в лице и даже ездит, но я все равно стоит в гараже, и я как бы его не катаю, потому что пока ездит, там может быть и ничего серьезного. Мотор, в общем, стал как-то подозрительно вибрировать. Вот. И иногда подстукивать. Вот. Поэтому, чтобы не ждать его окончательной кончины, вот, купила новый мотор. Да не простой, то чуть решил намного менять. Вот. Мотор немножечко отличается в лучшую сторону от того, который стоит сейчас. Ну, мы, в общем, поехали его забирать. Что будет дальше, смотрите. Вон он стоит. Какие дела, паренек? Ну, нормально. Что ты тут делаешь? Я приехал получать мотор на Subaru. Если у вас есть Subaru, вы всегда получаете моторы. Да. Раз в год. Да, чуваки, короче, если у вас есть Subaru, действительно, вы должны привыкнуть вот к такой хуете. Ну, это только мотор. Старый груз. Бачок видал, пластиковый. Ну. Жалко, что не снимать. Что? Крышка разъебанная. Какая крышка? А, так это я знаю. Там и с той стороны она разбита. ГРМ главное, чтобы целый был. Ну так-то он вообще сухой весь. Я даже не знаю, менять свечным или нет. Маховик зажопили. Все, давай. Хера не видно здесь. Ну это ТФ, подожди. Даунпайп порезали, ну. Подожди, это что? Блядь, где он я? На писульке-то. Сука, не видать ничего. Я вчера посмотрел цены на них, я убил просто. Бачок интересный какой. Бачок пластмасс. Ох ты, нихуя, ты посмотри как. Вообще. Ничего. Так. Ну-ка. О, прикинь, EJ206 написано здесь. BH5. Да это не родная. Какой нахуй 206? Это не родная где-то. Поэтому они не писали. Они писали, что горловина сломана. Видимо, они с легося взяли и перепердолили ее сюда. Ну, если что, свою поставлю. Только я не вижу, где тут сломано. GDM-ные хомутики моднейшие. Так, я хотел крышку открутить. О, охуительно просто. Просто охуительно. Все просто замечательно. Собственно, вот эти наш гараж. Ну, короче, пацаны, на самом деле, вот это все мы покупали, вот этот мотор, он нам нахуй не нужен. Он нам и нахуй не нужен. Нам Нам, нужны деревянные нам доски нужны, нам печку топить нечем, мы поэтому втариваемся, короче. моторы. Ну, тут, конечно, гораздо интереснее движ происходит. Ну,
Вообще. Мотор ваш нахуй не нужен никому. Нахуй не нужен. Давай, покажи класс. Дрифт, бля! Круто, чё такое? Ай, блядь. Серьезный пацан, серьезный. Наклеечки. Плюс 50 лошадей сразу. Бампер сломан. Думаешь? Ай, хуй с ним, короче. Все, попиздили.